Витаем, мы батальон К2. В этом видео вы побачите ворожий штурм механизированного взвода наших позиций. Ну, стандарт нашего наше утро штурму крепа. Сразу кассетка градов пошла по нашим позициям. Это у них ежедневная программа такая была. Работала стволка, работали минометы очень плотно, работали грады. Сразу началось задымление. А тут все факторы уже предвидящие, что начинается штурм. Мы уже были готовы, мы сразу подняли все борты в небо. училась наша бригадная артиллерия. Очень хорошее задымление. Противник много использовал дымовых шашек. Вчера мы ему уничтожили две мотолыги и БМП-1, ну, БМП-копейка. А следующее утро у нас пошло сразу на штурм три мотолыги. стандартно у нас сняли, вчерашний день у нас сняли наше минное поле по асфальту. За ночь мы его быстро восстановили, и оно потужно сработало. Очень хорошие подрывы, плюс мы здесь наблюдаем, отработала ПТРК наша, с зазором брала. зазор был отличный, но то, что минирование сработало, немного была задержка. Это другой ракурс с дрона. Сработали все очень хорошо. и двум следующим машинам дали команду на отступление, на отход. Дорога, получается, была полностью уже заблокирована их броней. Три машины полностью перекрыла. Здесь МТЛБ съехала в яр, мы думали, она застряла, вообще легкая должна была быть цель. Но противник все-таки смог выехать с ямы. Мотовым всегда очень легко работать, у них очень слабая броня, машина не создана для того, чтобы ехать в штурм. И все минные средства, которые бьют по дну, она практически никогда не выдерживает. здесь была потеря борта. И не смогли мы заснять, как во вторую МТЛБ попала в ПВ. Первая ушла на завод, а вторую мы смогли успели догнать. Отработали по ней, машина, машина загорелась. И в дальнейшем сгорела. С перехватов в первой машине сгорел механик-водитель и Почти, почти весь десант. Осталось живых только трое, и они сразу с тяжелыми контузиями уж начали отступать. Здесь «Мавик» проконтролировал, увидел, как они вылезли с машины. Пацаны зарядились, начали их догонять. Здесь мы видим, как уже происходит эвакуация. Сайер хорошо отработал сбросом и попал противнику в ногу, там раздробило ногу. Здесь уже просто происходит опять добивание противника, который поночкарялся по всем посадкам. В то время не только штурмовые группы были с противником. Они по, все, по всем посадкам, куда мы только глядели, везде было 2-3 человека под деревьями сидела. Там саперы вылазили, снимали минные поля, там просто какие-то разведчики подлазили были брошены достаточно большие силы на нас.